Мы уже в одном из наших обзоров знакомились с моделью Hero H7000. Сегодня нам предстоит познакомиться с телефоном Hero H7300. Это обновленная версия этой же модели на базе процессора MT6573. Внешне, как вы видите, никаких нововведений не случилось. Это все тот же корпус, 4,3 дюйма дисплей с сенсорным экраном. Все основные Кнопки вынесены на верхнее ребро кнопка питания и на правом боковом ребре это кнопки камеры и кнопка громкости вверх низ Основные разъемы расположены на нижнем торце, это 3,5 мм аудио, выход и microUSB для синхронизации и зарядки. Сзади у нас объектив камеры, два светодиода вспышки и привычная уже нам подставочка для использования телефона в качестве мультимедиа проигрывателя. Итак, давайте его включим для того, чтобы посмотреть. Как вы видите, экран блокировки здесь стилизирован под интерфейс HTC Sense. Вот таким образом телефон разблокируется. В коммуникаторе сразу установлено три лончера. Как вы видите, по умолчанию у нас сейчас установлен SPB Shell 3D. Возможно, многие уже с этим лончером познакомились. Достаточно новый экземпляр. Таким образом у нас остаются рабочие столы. Его особенность в том, что он действительно использует 3D-элементы своего интерфейса. Как вы видите, вот все рабочие столы можно покрутить таким способом. Можно также вот так понаклонять, но это не все. Остальные рабочие столы у нас просто раскиданы здесь. Там мы можем перемещать рабочие столы из нашего колеса. Можно наоборот их туда добавлять, менять местами. Как бы интересно, красиво, удобно кому-то понравится, кому-то нет. Я предлагаю все-таки для теста вернуться в более привычный лончер. Как вы видите, здесь он тоже стилизирован под интерфейс Sense. По центру кнопка фон, где стандартный дайлер для Android 2.3. Приложение. Предустановленных приложений в H7300 достаточно много. Это и виджеты китайские, и кукушка, привычный мессенджер, и клиент ЮКУ, аналог Ютуба. Но есть также стандартные гугловские приложения, то есть и Gmail, и Google Talk, и все остальные Google Docs. Что здесь еще? Колоссовый вызов, календарь, маркет, все эти приложения уже присутствуют в телефоне, так что никаких проблем с использованием аккаунта Google не будет. Интерфейс очень хорошо работает на новой платформе. Это не удивительно, так как частота процессора уже 650 МГц, при том объем оперативной памяти 512 МБ. Соответственно, Android вращается очень шустренько. В принципе, итак, что мы имеем? Давайте посмотрим, как на этой модельке, на таком большом экране будут работать птички последней версии. Запускаем Angry Birds Rio. Грубится достаточно быстро. Это максимум и громкость. Да, вот он динамик. Ну, Скажем так. Достаточно громкость. Первый уровень. Ролик пропускаем. И смотрим, что нам так. Так, сюда проверим, насколько... Потому да, что патч работает в игре очень обычного. А, это. Эть. Ну понял. Насколько это видно. Андердот будет на ура. чего нельзя 60 а 65, 65 Здесь игра в птичек сплошное удовольствие. Но ну, я думаю, на следующий уровень пробовать не будем. и так. Вот так. Посмотрим дальше. Давайте посмотрим, как работает у нас интернет. И еще что хочется отметить. Итак, у нас сейчас подключение по Wi-Fi. В принципе, здесь это может быть. Мы видим индикатор горит. Ну, Сайт загрузился достаточно оперативно. Zoom Multitouch работает. Ну, в целом. Да, но. Что хотелось показать? Хотелось показать то, что в телефоне есть флешплеер. В частности, вот есть такой сайт, вот из MyFlash, который показывает установленную версию флеш плеера Насколько позволяет увидеть наше оборудование, здесь установлена версия флешплеера 10.1.106. Так что хоть как-то телефон справляется с проигрыванием флеш-роликов, флеш-анимации и остального мультимедиа-контента, доступного в сети. Итак, еще одна из игр для того, чтобы показать, насколько телефон производительный, это Fruit Ninja. Насколько видите игра опять таки в 3d идет очень даже не того как вы видите 3d поддержка здесь в этом аппарате действительно есть и она достаточно хорошая это не удивительно, здесь установлен один из современных 3D ускорителей, это PowerVR SGX 531 в принципе в квадранте телефон набирает 764 очка это немножко больше чем у google nexus и немножко меньше чем у galaxy s судя по бенчмарку квадранта и так посмотрим что у нас с проигрыванием видео тем более тем более что телефон для этого имеет специальную подставочку, которую грех не испробовать. Но привычный уже по видеообзорам. Мы используем оба плеер для тестирования, так как в принципе, это один из лучших видеоплееров с набором сторонних кодеков, которые позволяют проигрывать видео различных форматов. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть с подставочкой. Перемотка также работает. Все благополучно. Итак, посмотрим, как у нас обстоят дела с музыкой. Нельзя сказать, что телефон кричит, но качество звука достаточно хорошее средняя громкость для одного динамика достаточно неплохо. Да, в Android 2.3 здесь появился отдельный виджет для управления основными модулями. Он вынесен в верхний статус-бар. Ну, в целом телефон производит очень хорошее впечатление по производительности, по возможностям своим работы с современными приложениями. Также версия Android здесь 2.3, что не может не радовать. Давайте опробуем камеру. Здесь с автофокусом 5 мегапикселей, но судя по тому что есть интерполяция. Так, небольшая флешечка. Фокус работает, камера снимает. Чего еще нужно от камеры?